Ми отримали зараз обладнання, яке дуже необхідне нашим лікарям, протологам для діагностики пухлин прямої кишки. Справа в тому, що нічого особливого особливо не є, це техніка не складна, але без неї битись неможливо. Дотепер ми користувалися таким же самим обладнанням, якому вже було понад 20 років, яке, звичайно, було неякісним, вже давало якісне зображення і то, що ми зараз отримали саме це. Да, ці ліктоскопи це настільки велика допомога для нас і вихід із складної ситуації, і це нам дасть можливість покращити якість діагностики по хвилин прямої Ну, Якщо є якісь питання більш детальні, Ігор Анатолійович як спеціаліст може доповнити, розказати да, застосувати. Надіюсь, особливих випросив. Ні, це все просто із для діагностики. Вот. Эта аппаратура, к сожалению, выходит быстро со строя, потому что это волокнистая оптика. Вот. Часто приходится обрабатывать, особенно в условиях массового приема пациентов. Вот. Естественно, выходит со строя. Но то, что они металлические, а, конечно, это хорошо, они долго служат. По сравнению с пластиками, которые сейчас приняты и продаются. Вот. ну И нам, конечно, очень удачно удалось их взять потому что, как правило, их продают в комплекте со световодом волокнистым, трансформатором, это утраивает цену. Вот. А световоды, трансформаторы у нас есть, мы их да. бережем, сохраняем, и вот просто именно нам нужны вот эти вот тубусы, окуляр. Ну вот, так что да, это червовая допомога для наших пациентов, для лекарей, для ну, это самое доступное для людей и для нас тоже, потому что нам позволяет осмотреть 30 сантиметров Анальный канал, прямую кишку, начальный отдела толстого кишечника. Вот, потому что часто потому что люди, люди приезжают и из дальних районов, в Айворон, в, Айварон, в приезжают зачастую или плохо подготовленные, или подготовленные, А врачи на местах, к сожалению, не информируют их о том, что им надо проклизниться, приготовиться. И мы стараемся как-то выйти из положения, чтобы не посылать человека обратно в район, только для того, чтобы проклизниться вот. и снова ехать сюда. Тем более бензин сейчас очень дорого и не все даже могут позволить себе вернуться поехать, поэтому мы выходим из положения, стараемся как-то подготовить их здесь, посмотреть вот этой вот аппаратурой, ну, вот, потому, месяц, что, потому, кабинете, что, да? потому что смотреть, допустим, фиброколоноскопом без подготовки специальной, ну, вот.